Добрый день, YouTube. Решил сделать себе помощника кантователь двигателя в гараж из того, что было. То есть задача сделать кантователь за минимальные деньги, то есть практически не тратив какие-то деньги. Посмотрел в интернете, стоимость начинается таких кантователей от 5000 рублей. Ну, у меня есть сварка, есть болгарка, условно говоря, да, и какие-то навыки. Я думаю, это можно сделать там совершенно за малые деньги, имея какое-то железо. В общем, почти все было. Значит, съездил на металлоприем, купил лист металла, ну, 12 толщина 12. Может десятку, я думаю, выдержит. Хотел десятку, вернее, я думаю, что достаточно. Ну, не было десятки, 12 купил. Мне, по сути, такого листа не надо. Надо там, условно, 20 там, на 15, такой маленький, небольшой лист. То есть это будет платформа, которая будет держать мотор. Значит, уголок, ну, вот у меня был 60 на 60 уголочек. Значит, швеллерочек 10 с полкой 50. Тоже было все это у меня, то есть вот валялось. Значит, профиля 30 на 20, тоже куски. Тут общая длина, не знаю, наверное, с метр. То есть 50, да, наверное, общая длина с метр. Мне надо кусочки по 15 сантиметров. То есть тут достаточно. То есть можно было вот этого куска, мне бы хватило, по сути, по большому счету. Значит, 4 колесика приобрел, тоже на металлоприемке. Колеса от тележки, которые используются в супермаркетах, магазинах. То есть их скрутил, все, они поворотные. Я думаю, для моих целей подойдут. Нагрузку они, я думаю, держат приличную. Мне, в принципе, задача стоит не более там 300 килограмм, чтобы эта конструкция себя выдержит. На металлоприеме вот такие вот 4 сгона приобрел. Почему взял? Просто увидел, на глаза упались. Понравилось то, что очень толщина, не знаю, что это сгон, не сгон, толщина приличная. Это будет вот так привариваться, значит, на вот эти как косынки, не знаю назвать. Что это? То есть здесь был болт приходить и крепить к двигателю. То есть вот. Трубы, 3 трубы у меня тут, да. Значит, 32 труба тоже была дома. 32 она будет выполнять, ну, на раму, в общем, я ее пущу, потому что ничего не было. Так-то бы хорошо был профиль, какой-нибудь там 40, но нету. А покупать, заехал в магазин, посмотрел, сколько стоит 40 профиль. Значит, он стоит там 1000 рублей. Потому что продают их по 6 метров минимум. Ну, это уже как бы получается бессмысленно. То есть смысл сделать за дешево, ну и практически бесплатно. Две трубы, 46 и 57. Для чего нужны? Главное, задача, может другие трубы взять, может потолще даже, большего диаметра. Меньшего, наверное, не надо, большего. Значит, смысл в том, чтобы одна в другую входила. Это, по сути, будет вот сам механизм вращения двигателя. Ну и такую, конечно, не надо, это все будет обрезаться. То есть небольшие куски. Вот у меня такой кусочек был. Ну, вернее, у меня кусок побольше был. Такой кусочек отпилил. И вот мне кусочек. Мне надо сантиметров, наверное, ну, 10, наверное, отпилил. Может, 15, посмотрю. Вот, собственно, все это дело мне обошлось, ну, с учетом того, что как бы у меня тут половина всего было. Вот колеса 100 рублей. Вот эти сгоны, не знаю, назовем их так, или железо я приобрел, ну, в районе, наверное, не знаю, 400 рублей. Ну, считайте сами, где-то примерно, здесь вот, если даже покупать все на металлоприеме, вот это все железо, ну, я думаю, не больше 40 килограмм, даже, наверное, меньше. Наверное, килограмм 30 это все железо. У нас на сегодняшний день на металлоприеме продается металл за 24 рубля килограмм. Ну, сами посчитайте, сколько получится. Даже если будете все приобретать на металлоприеме. Ну все, сейчас начинаем. Продолжение, как говорится, следует. Сделал колеса, поставил. Все вращается, все работает, вот так вот катается. Единственное, надо будет потом какой-то фиксатор придумать, чтобы она жестко фиксировалась в каком-то положении. То есть откатил двигатель, место, где будешь чинить, и зафиксировал, чтобы не двигался, чтобы можно было работать с мотором.
Продолжение следует. Ну вот, приводил стойку. Значит, примерно будет вот так. Вот эта труба будет стрелять. Значит, здесь приварю пластину с прорезями. Вот из этой пластины сделаю. Здесь, наверное, сделаю типа что-то по типу тесов. Отверстие просверлю и вороток для того, чтобы вращалось. Здесь отверстие просверлю и вот в этой трубе насверлю 4 отверстия, то есть сверху, сбоку, слева, справа условно и снизу, чтобы у меня вращалось в 4 плоскостях и фиксировалось вот этим болтом. То есть все катается, все поварил. Здесь поставил уголок, я думаю, что на 50, с полкой 50. Я думаю, все это дело должно у нас выдержать. Вот такой вот кантователь, концепт получился. То есть это вот тяги, которые будут держать двигатель. Здесь пластины сделаны прорези для того, чтобы регулировать значит, расстояние, чтобы он был универсальный. Здесь две параллельные, здесь под уклоном 45 градусов, две прорези сделаны. То есть все он поворачивается. Здесь просверлил отверстие, чтобы фиксировать положение двигателя. То есть поставил, все, он зафиксировался. То есть нужно повернуть, повернул, зафиксировал, то есть он в этом положении зафиксировался. То есть вот